Эксклюзивные кадры. Храп стоит на всю вселенную. Вот смотрите, как улеглись. Это мой малыш. Черныш. Ну надо как. Вы посмотрите, как они улеглись, а? Храп на все здание. Ребята, нет, не разбудите их. Они уже все пригрелись. А рядом, конечно, вот такие катаклизмы. Ну, это хорошо, что они у нас похрапывают.